привет! Вы на канале Мика и Саба. Если плохо слышно, то это очень сильный ветер. Очень сильный ветер. Если вы видели наш предыдущий блог, мы записывались. А сейчас день настал. Да, мы сейчас идем туда. Капец, сильный ветер. Прям нам только что песок в глаза. Давай крикни. Почти что Смотрите, дошли. Подсветка. У меня сумка такая. Если на танцах можно снимать видео? Снимем, да? Может быть, давай будет. Надо было зайти только что послушать. Может, не важно тоже. Надо было важно спросить Сары, сколько ей лет. Ой, уже зарядка садится. Сабина. Это все. Мне только что батарея. А мы всего лишь снимаем. Возможно, это плохо. Да, просто зарядка. Просто идем и быстро. Снимем, идем. Почти что 2 минуты. А что, до следующего видео, да? Наверное. А если успеть, то можно придет. Скорее всего, не успеешь. Тем более на форме. Все, короче, мы подошли. Сейчас я на 100 буду ставить. И мы зайдем. Оденемся, Когда потом заново включим. Да, когда мы снимаем влоги и видео, да, мы стесняемся. Мы не как все блогеры. Короче, мы пришли. По лестнице поднимаемся. Мы в раздевалке. Ты сразу? Ты вот так пойдешь? Нет. Нет, я сразу. Ты что, ты сядешь? Мальчики тоже. Да вообще, капец, я Из Адели выпила, коктейль. В тот раз, помнишь? Кстати, с нами ходит соседка. А? Ничего. А можно так пойти просто сразу? Сразу нет, там уже переодеться. Там растяжка, футбол, хороший. Ну так не можно было, да, если не подожди. Стоп, еще ничего. Сесть? А? Сесть сюда можно? Стесняюсь. А.